2 октября в 10 часов в городском яхт-клубе в торжественной обстановке были открыты первый чемпионат Украины по грибному марафону на байдарках и каноэ и открытое первенство города по гребле на байдарках и каноэ. Товарищи представители оргкомитета, участники открытого первенства города по юношам и первого чемпионата по грибному марафону «Построим» докладывал мастер спорта Матапура. Уважаемые молодые спортсмены молодой независимой Украины, сегодня здесь проводится первый чемпионат по гребному марафону среди молодых спортсменов, и еще раз повторяю, молодой независимой Украины. Хотелось бы вас поприветствовать здесь, в городе Комсомольске, в молодом городе, где очень любят греблю. Сами видите, что мы вот вместе с своим коллективом Полтавского горнобойного комбината создали условия для того, чтобы масса молодежь умела и хотела бы заниматься спортом, и чтобы достижения их были не хуже, чем вот тех спортсменов, которые сегодня вас приветствовали и командир сегодняшних соревнований. Я хотел бы от лица всех тружеников нашего молодого города, жителей города, поприветствовать вас и пожелать вам легкой воды, пожелать, чтобы в этом тяжелом марафоне, а марафон действительно очень тяжелый, чтобы было очень много победителей и были отличные результаты. Успехов вам! Первый чемпионат по грибному марафону независимой Украины объявляю открытым. Вот он нам рассказал главный тренер Украины по гребле на байдарках и каноэ, заслуженный тренер Украины, мастер спорта международного класса, сам в прошлом известный спортсмен Нагирный Роман Семенович. Перший чемпіонат незалежної України, який проводиться в цьому році в вашому чудесному місті в молодому місті, приурочений. А також тут будуть проводитись юнацькі змагання, відкрита першість комсомольська юнаків 77-79 року народження. Проводяться ці змагання, марафон вперше. Слід відзначити, що це особисті змагання, на які прибули спортсмени з цієї нашої незалежної України. Серед учасників змагань переможці і призери чемпіонатів світу, чемпіонатів Бушу СРСР. Це в першу чергу треба відмітити добротворського віктора, майстра спорту міжнародного класу, е, класу е, переможця і призера чемпіонатів світу, гайор Ліля, Львів'янка. Чемпіонка СРСР Спартакіади народів, а також ряд других спортсменів. Я думаю, що ви побачите їх в змаганнях, і ці змагання молодим спортсменам буде й можливість побачити і подивитись, як змагаються старші їхні товариші, колеги по спорту. И я думаю, что молодые также покажут те результаты, на которые они на данный час в состоянии могут показать. В этот же день прошли первые соревнования первенства города по гребле на байдарках и каноэ. Чемпионат же по гребному марафону будет проходить в течение трех ближайших дней.